أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В своей предыдущей проповеди перед Джальсой Соляны, ежегодным съездом Ахмадийской мусульманской общины Германии, я рассказывал истории из жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а также рассказал о случае обвинения Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: одним из качеств Всевышнего Аллаха является то, что Он отменяет наказание, о котором предостерегали в пророчестве, благодаря покаянию, мольбам о прощении и милостыне. По этой причине Он одарил человека этим же качеством прощать. Как подтверждается Священным Кораном и хадисами, лицемеры по причине своей порочности выдвинули ложное обвинение против Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, и некоторые простые люди из числа сподвижников также присоединились к этому обвинению. Среди них был один сподвижник, 2 раза в день кормящийся в доме Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, который после того, как он присоединился к этому ложному обвинению, в качестве предупреждения поклялся не кормить его. И тогда Всевышний Аллах ниспослал аят. «И пусть прощают они и будут снисходительны. Разве не желаете вы, чтобы Аллах простил вас? И Аллах всепрощающий, милосердный». После этого Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, нарушил свое обещание и продолжил кормить его. По этой причине в исламе существует одна особенность, заключающаяся в том, что если кто-то дает обещание в качестве предупреждения, то нарушение этого обещания после того, как произошло исправление, считается добрым качеством. Что мы называем предупреждением? Например, если какой-то человек поклялся 50 раз ударить своего слугу обувью, то просить его после его покаяния является проявлением пути ислама, чтобы создать в себе Божью нравственность. Но человек будет спрошен, если он нарушит свое обещание, данное им в виде клятвы, однако он не будет спрошен за нарушение своего предупреждения в случае покаяния предупрежденного. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал об этом инциденте в свете хадисов Бухари. Он написал: что касается этого вопроса, то он является самым подробным и хорошо освещенным посредством всех повествований. Факты, которые установлены из повествований, переданных другими рассказчиками по частям, были собраны в этом единственном повествовании. В дополнение к этому из этого повествования вытекает такое просветляющее понимание домашней жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что ни один историк не может его игнорировать. Затем, что касается подлинности, это повествование имеет такой исключительно высокий статус, что он не оставляет места для неопределенности и сомнений. Теперь следует задуматься о масштабах этого заговора, вынашиваемого лицемерами. Мотивом было не только нападение на честь целомудренной, чрезвычайно праведной, набожной женщины, скорее, в большей мере, это была попытка прямого уничтожения чести основателя ислама, мир ему и благословение Аллаха, и опасное потрясение для исламского общества. Эта грязная и мерзкая пропаганда распространялась лицемерами таким образом, что даже простые, но преданные мусульмане попадались в эту ловушку обмана. Имена поэта Хасана бин Сабита,
Сестра Хамны бин Джахш, Зайнаб бин Джахш и Миста бин Усаса были записаны особо. Однако свидетельством ее возвышенного характера является то, что Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, простила их всех и не таила на них злобы в своем сердце. Таким образом, упоминается, что после этого случая, всякий раз, когда Хасан бин Сабит приходил навестить Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, она принимала его любезно. Однажды, когда перед Хазрат Айшей предстал мусульманин по имени Масрук, который также присутствовал там, был поражен и сказал: «Что? Вы даете Хасану разрешение на аудиенцию?» Хазрат Айша ответила: «Пусть так и будет. Бедный лишился зрения. Разве этого недостаточно? Я не могу забыть того, что Хасан сочинял стихи в поддержку посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, против неверных. Поэтому Хасан получил разрешение, после чего он вошел и сел. Он произнес следующее стихотворение, восхваляющее Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах. Она чистая и целомудренная женщина, которая обладает мудростью и дальновидностью, и ее положение выше и вне сомнений и неопределенности. Она не ест плоть честных и невинных женщин, то есть она не клевещет на них и не говорит о них плохо в их отсутствии. Когда Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, услышав это стихотворение, сказала: «Но ты не обладаешь этими качествами», а в другом повествовании были переданы следующие слова: «А как насчет твоего собственного состояния? Ты не проявил этого качества, то есть ты принял участие в выдвижении обвинения против меня, хотя я была невиновна». Хазрат Мирза Башир Ахмад, ссылаясь на востоковеда господина Мьюера, написал: «Давайте посмотрим на уровень знания арабского языка или предубеждения господина Мьюера, который переводит вышеупомянутое стихотворение абсолютно неправильно, в противоречии с правилами арабской грамматики, и утверждает, что Хасан восхвалял стройное тело Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, которая в свою очередь насмехалась над его крупной фигурой». Господин Мьюер также совершил другие вопиющие ошибки, рассказывая об этом инциденте. Например, он пишет, что Сафван и Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, не смогли догнать мусульманскую армию в пути, а затем открыто вошли в Медину на глазах у всех, хотя это абсолютно неверно и категорически необоснованно. Хадисы и история подтверждают, что Сафван и Хазрат Айша сумели догнать мусульманскую армию в пути всего за несколько часов. Однако, к счастью, в отношении самой клеветы господин Мьюер признает невиновность Хазрат Айши. Таким образом, он пишет: «История жизни Айши до этого инцидента и после него показала, что она была невиновна». С точки зрения логики и повествования, это утверждение оказывается явно ложным и поддельным, потому что, за исключением абсолютно случайного совпадения, что Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, осталась позади мусульманской армии, а затем догнала ее в компании Саввана, у клеветников в руках больше ничего не было. Другими словами, не было ни свидетелей, ни каких-либо дополнительных доказательств. И, конечно, пока обвинение не будет обосновано, его нельзя принять как истину. Особенно, если возражение касается таких людей, чья жизнь является доказательством чистоты их нравов. Однако для дополнительного удовлетворения мусульман и для того, чтобы можно было установить основополагающее правило в отношении таких случаев на будущее, было ниспослано божественное откровение. Это откровение подтвердило невиновность Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, и Саввана, и объявило эту клевету полностью ложной. Более того, он также представил миру такой фундаментальный закон в отношении событий такого рода, что честь и достоинство людей, мир и гармония в обществе, а также защита нравственности общества в значительной степени стали основываться на нем. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о причинах обвинения Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, написал: «Мы должны понять, какова была истинная цель обвинения Хазрат Айши. Причиной этого не могло быть то, что они враждовали с Хазрат Айшей. Кто хочет враждовать с женщиной, постоянно находящейся в доме, который не имел никакого отношения к политике, правосудию, должностям, к распределению материальных ресурсов, сражениям, к походам в противоборствующие страны, а также к правительству, к экономике или к чему-либо из этого? Так что не могло быть никаких причин прямо возненавидеть Хазрат Айшу.
У этого обвинения могло быть два выхода. Либо это утверждение, упаси Аллах, верно, но ни один верующий не сможет принять его даже на секунду. Особенно тогда, когда Всевышний Аллах отверг эту грязную задумку на небесах. Второй выход мог состоять в том, что Хазрат Айшу обвинили для того, чтобы причинить вред другим людям. Нам следует рассмотреть, что это были за люди, которых было выгодно опорочить лицемерам и их лидерам. С какими людьми таким способом враждовали лицемеры? Об этом можно узнать с помощью обычного наблюдения. Посредством обвинения Хазрат Айши можно было враждовать с двумя людьми, то есть с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и с Хазратом Абу Бакром, да будет доволен им Аллах, поскольку она была супругой одного и дочерью другого. Обе эти сущности были таковы, что их позор с точки зрения политики и соперничества мог быть выгоден для некоторых людей. Либо мотивы некоторых людей были связаны с тем, чтобы опорочить их. В ином случае клевета в адрес Хазрат Айши не могла кого-то заинтересовать. Максимум это могло заинтересовать других жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Здесь можно было подумать, что, возможно, другие жены посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поступили так, чтобы устранить Хазрат Айшу долой из глаз посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Либо, чтобы их статус был выше ее статуса. Однако история свидетельствует о том, что все остальные жены посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не принимали никакого участия в этом деле. Напротив, собственное заявление Хазрат Айши о том, что среди жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, она считала своей соперницей только Хазрат Зайнаб бин Джахш, поскольку она много говорила, и кроме нее она не считала своей соперницей ни одну другую жену пророка, является доводом в пользу этого. Тем не менее, Хазрат Айша сказала: «Я никогда не забуду доброту Хазрат Зайнаб, поскольку, когда меня обвинили, только Хазрат Зайнаб больше всех отрицала это обвинение». Одним словом, если кто-то и мог враждовать с Хазрат Айшей, то ими могли быть другие жены посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Если бы они захотели этого, они могли бы принять участие в этом, чтобы убрать Хазрат Айшу долой с глаз посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В этом случае их честь возросла бы. Однако история доказала, что они не принимали участие в этом деле. Если кого-то из жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спрашивали об этом, они лишь хвалили Хазрат Айшу. Одним словом, у мужчин нет причин враждовать с женщинами. Таким образом, это обвинение было выдвинуто против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, либо против Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Обвинители никоим образом не смогли лишить статуса посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И они боялись того, что даже после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они не смогут достигнуть своей цели. Они были уверены в том, что только Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был достоин стать халифом после него. Осознав эту угрозу, они обвинили Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, чтобы удалить ее с глаз посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. По этой причине в глазах мусульман мог понизиться статус и Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, и они могли отказаться от своей преданности ему из-за своего недоверия к нему. И таким образом, после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, дверь к халифату оказалась бы полностью закрытой. Это и было причиной того, что Всевышний Аллах упомянул тему халифата в суре Ан-Нур после упоминания случая с обвинением Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. В хадисах ясно упоминается о том, что все сподвижники, общаясь между собой, говорили, что если кто-то и достоин занять высокое место после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то им может быть только Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. В хадисах упоминается о том, что как однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрат Айше, да будет доволен ее Аллах, сказал: «О Айша, я хотел назначить Абу Бакра после себя, но я знаю и то, что Всевышний Аллах и верующие не будут довольны никем, кроме Него. Это значит, что они изберут только Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах».
Одним словом, сподвижники действительно понимали, что только Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, мог быть избран халифом после посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Во время проживания в Мекке не могло даже возникнуть вопроса о правительстве, однако после переселения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, в Медину, там было сформировано правительство. Естественно, что после этого в сердцах лицемеров стал возникать вопрос о том, что система ислама не должна получить своего дальнейшего развития посредством института халифата, духовного преемничества после него. Лицемеры боялись быть уничтоженными навсегда. Такими были мысли противников, поскольку многие их надежды из-за переселения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, рухнули. История показала, как два арабских племени Аус и Хазрач воевали друг с другом в Медине. Поле убийств и кровопролития в то время было горячим. Когда они осознали, что в результате этих войн их страх исчез, они договорились заключить мир между собой. Они заявили о том, что они должны объединиться и избрать правителем над ними одного из их людей. Таким образом, племена Аус и Хазрач заключили между собой мир. Было принято решение, что правителем будет назначен Абдулла бин Убай бин Салюль. После принятия этого решения началась подготовка к этому событию. Также было решено изготовить корону для него. Тем временем некоторые паломники, вернувшиеся из Мекки, передали, что пророк последних времен объявился в Мекке, и они принесли ему свой баят, обет верности. Таким образом, стали распространяться слухи по поводу объявления посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Спустя несколько дней еще несколько людей прибыли в Мекку и принесли свой баят, обет верности посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. И они попросили посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, отправить вместе с ними учителя для проповедования и воспитания. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, отправил вместе с ними одного из своих сподвижников в качестве проповедника, и многие жители Медины приняли ислам. Поскольку в начальный период ислама посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и его сподвижники сильно пострадали в Мекке, жители Медины попросили его переселиться в Медину. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, переселился в Медину вместе со своими сподвижниками. Корона, которую изготавливали для Абдуллы бин Убая бин Салюля, оказалась пустышкой, поскольку, когда жители Медины уже обрели царя обоих миров, зачем им нужен был еще один царь? Когда Абдулла бин Убай бин Салюль увидел, что все шансы на его царство исчезли, он сильно разозлился, и хотя он внешне присоединился к мусульманам, он всегда оставался препятствием на пути ислама. Поскольку теперь он ничего не мог поделать, но при этом он лелеял мечту о том, что если посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умрет, он станет царем Медины. Однако Всевышний Аллах не сделал успешным его намерение, поскольку его собственный сын был искренним мусульманином. Это означало, что даже если бы он и стал царем, то после него власть все равно вернулась бы к исламу. Помимо этого, Всевышний Аллах нанес ему поражение. Таким образом, как только среди мусульман была создана новая система, они стали задавать посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, различные вопросы об исламском правительстве. Они спрашивали его, что будет с исламом после него, как должны поступить мусульмане. Когда Абдулла бин Убай бин Салюль увидел такую ситуацию, он побоялся и понял, что теперь правительство ислама будет сформировано таким образом, что для него там не окажется места. Он хотел остановить это. Поэтому, когда он задумался об этом, он понял, что если кто-то и может сформировать исламское правительство на исламских принципах, то им может быть только Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и что после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, именно в его сторону будут направлены взоры мусульман. Они считают его самым почетным человеком среди них. Таким образом, он видел свое благо в том, чтобы опорочить его и чтобы удалить его с глаз людей, и не только людей, но и с глаз посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Использовать такую возможность ему предоставилось именно в тот момент, когда Хазрат Айша, да будет доволен ей Аллах, отстала от своего каравана. Этот злой человек выдвинул против нее очень грязное обвинение, о котором упоминается в Священном Коране. Однако в хадисах этот случай описывается в подробностях.
Намерение Абдулла бин Убая бин Салюля состояло в том, чтобы Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, был унижен в глазах мусульман, а также были ухудшены его отношения с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, формирование исламского правительства, которое в его глазах было уже сформировано, потерпело бы неудачу. Формирование такого правительства разрушило бы все его надежды, поскольку лицемеры всегда считают свою собственную смерть отдаленной и продолжают гадать о чужой смерти. Поэтому Абдулла бин Убай бин Салюль также считал свою смерть отдаленной и не знал, что он умрет в страданиях еще при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он предполагал, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умрет, он станет царем Аравии. Однако он увидел, что добрые деяния, богобоязненность и великодушие Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, получили широкое признание среди мусульман. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не приходил возглавить молитву, вместо него молитву всегда возглавлял Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Если мусульмане не успевали спросить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о фетве по тому или иному вопросу, они обращались к Хазрату Абу Бакру, да будет доволен им Аллах. Увидев это, Абдулла бин Убай бин Салюль, который мечтал стать царем, был очень сильно обеспокоен и хотел исправить эту ситуацию. Таким образом, чтобы исправить эту ситуацию и стереть славу и величие Хазрата Абу Бакра с глаз мусульман, он выдвинул ложное обвинение против Хазрата Айши. Он думал, что после обвинения Хазрата Айши он возненавидит ее, и результатом ненависти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к Хазрат Айше станет то, что будет унижена честь Хазрата Абу Бакра в глазах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он не получит возможности стать халифом после его смерти. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, связывая этот случай обвинения с халифатом, написал: «Сначала и до конца суры Ан-Нур упоминается одна и та же тема. Сначала было упомянуто обвинение, выдвинутое против Хазрата Айши, и поскольку основная цель обвинения состояла в том, чтобы опозорить Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, и разрушить его отношения с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, таким образом, честь Хазрата Абу Бакра могла упасть в глазах мусульман, и он не смог бы стать халифом после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Абдулла бин Убай бин Сулюль понял, что после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, если взоры мусульман и будут направлены на кого-то, то и может быть только Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. И если халифом будет избран Хазрат Абу Бакр, то его мечты никогда не сбудутся. Поэтому Всевышний Аллах сразу после этого обвинения упомянул о халифате и изрек, что халифат – это не царство, халифат – это средство поддержки Божьего света. Поэтому Всевышний Аллах держит институт халифата в своих руках. Его потеря – это потеря пророчества и Божьего света. Таким образом, Всевышний Аллах обязательно установит этот свет и изберет халифом того, кого Он пожелает. Более того, Он обещает продлить эту эпоху Божьего света избранием халифом не одного, а многих мусульман. Если вы хотите обвинять, обвиняйте, но вы не сможете уничтожить халифат и лишить Хазрата Абу Бакра сана халифа. Поскольку халифат – это свет и средство проявления света Всевышнего Аллаха, человек не сможет стереть его при помощи своих планов. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Состояние пророков таково, что они избирают или оставляют свои деяния согласно откровению Всевышнего Аллаха. Посмотрите, ведь когда люди обвиняли Хазрат Айшу, да будет доволен ею Аллах, сначала посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не получал никакого откровения относительно этого дела, и это дело приняло такой оборот, что ей пришлось уйти в дом своего отца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: она должна покаяться, если совершила грех. Изучая эти события, становится ясным, как переживал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эта тайна не раскрывалась посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в течение некоторого времени. Затем Всевышний Аллах посредством своего откровения оправдал ее. Всевышний Аллах изрек:
Скверные женщины для скверных мужчин и добропорядочные женщины для добропорядочных мужчин. Сура Ан-Нур, аят 27. Только после получения этого аята он узнал о сути этих обвинений. Разве уменьшилось от этого величие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? Никоим образом. Кто думает так, является несправедливым и тем, кто не боится Всевышнего Аллаха. Это доведет его до неверия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и другие пророки никогда не притязали на знания о скрытых вещах. Если бы эти люди знали сунну пророков, они никогда не выдвигали бы таких обвинений. Также упоминается о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключил мир между племенами Аус и Хазрач. Между этими племенами было много обид. В одном из хадисов повествуется, как однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удерживая в своей руке руку Хазрата Саада бин Муаза, вместе со своими сподвижниками направился к дому Хазрата Саада бин Убада. Там они некоторое время беседовали, и Хазрат Саад бин Убада приготовил угощение для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Саад бин Муаз и другие сподвижники поели вместе, и затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ушел. После этого, спустя некоторое время, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удерживая в своей руке руку Хазрата Саада бин Убада, вместе со своими сподвижниками направился к дому Хазрата Саада бин Муаза. Там они некоторое время беседовали, и Хазрат Саад бин Муаз приготовил угощение для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Саад бин Убада и другие сподвижники поели вместе, и затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ушел. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поступил так для того, чтобы стереть обиды, которые зародились в их сердцах. То есть посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поочередно отправлялся вместе с одним из них к дому другого из них, чтобы покончить с их обидами друг на друга. Там они поочередно угощали друг друга, и таким образом их обиды были удалены. Это и был способ примирения сподвижников и зарождения их любви и привязанности друг к другу. В хадисах указывается разное количество обвинителей. Согласно одному из хадисов, переданных Хазратом Ибн Аббасом, было 3 обвинителя Хазрат Айши. Есть еще один хадис от Хазрата Ибн Аббас, согласно которому их было от 3 до 10. Ибн Уяйна насчитал 40 обвинителей. Муджахид насчитал от 10 до 15. Относительно наказания обвинителей в книге Сунан Абу Дауда передается следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел отхлестать кнутами 2 мужчин и 1 женщину, которые выдвинули эти грязные обвинения. Ими были Хасан бин Сабит и Мистах бин Усаса. Нуфели передал: люди говорят, что женщину звали Хамна бин Джахш. Аллама Маварди сказал: существуют разные повествования по поводу битья кнутами. Одно из них о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никому не велел делать этого. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел отхлестать кнутами Абдуллу бин Убая, Мисту бин Усаса, Хасана бин Сабита и Хамну бин Джахш. Имам Куртуби сказал: в хадисах хорошо известно, и это также принято учеными, что Хасан, Миста и Хамна были наказаны, однако ничего невозможно найти о наказании Абдуллы бин Убая. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об этом в одной из своих проповедей. Он сказал: 3 человек отхлестали кнутами за обвинение в адрес Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. Одним из них был Хасан бин Сабит. Он был великим поэтом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вторым из них был Мистах, дядя Хазрат Айши, двоюродный брат Хазрата Абу Бакра по матери. Он был настолько бедным, что жил в доме Хазрата Абу Бакра, он питался у него, и Хазрат Абу Бакр одевал его. С ними была также 1 женщина. Все 3 были наказаны. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в своем толковании 36-го аята суры Ан-Нур упомянул о побитии кнутами Ибн Салюля. Он написал: все эти обвинители получили то наказание, которое они заслужили. Поэтому те, кто принимал участие в заговоре с целью обвинения, отхлестали 80 ударами кнута. Затем Всевышний Аллах изрекает о том, что самым виновным из них был Абдулла бин Убай бин Салюль, и его не только отхлестают, но и сам Всевышний Аллах накажет его. Поэтому, согласно этому обещанию, его не только наказали кнутами, он также получил наказание от Всевышнего Аллаха.
Он умер в больших страданиях от натертых пяток еще при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. На этом я закончу эту тему. Относительно Джальсы Саляна ежегодного съезда Ахмадийской мусульманской общины Германии, я хочу сказать, что те, кто впервые принимали участие в Джальсе Саляна, и те, кто были гостями, поделились своими положительными впечатлениями и радостью. Они также высоко оценили духовную атмосферу Джальсы Саляна. Послание Ахмадията, истинного учения ислама, посредством СМИ дошло до нескольких миллионов людей. По этой причине Джальса Саляна является великим средством проповедования. Туда, куда мы не можем дойти, посредством таких средств доходит послание ислама. Пусть Всевышний Аллах одарит нас далеко идущими последствиями этого. Пусть Всевышний Аллах одарит мусульман Ахмади возможностью приносить пользу в ее истинном виде. Обратите внимание на молитвы. Пусть Всевышний Аллах всегда укутывает нас в покровы своих благословений и милостей. Сейчас я хочу упомянуть об одном покойном. После пятничной молитвы, иншаллах, я совершу его погребальную молитву джаназа-гайб в отсутствии покойного. Имам Мухаммад Пилю Сахиб из Судана умер несколько дней назад. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Президент общины Судана пишет: случай принесения им баята, обета верности, следующий. В 1966 году один нигерийский мусульманин Ахмади по имени имам Иса Абдулла бин Лель находился у него в гостях. Он проповедовал жителям его селения, и покойному имаму Мухаммаду бин Белю посчастливилось первым принести баят, обет верности. В то время у жителей Судана не было возможности связаться с центром и халифом времени. Тем не менее, эти мусульмане Ахмади оставались стойкими в своей вере, несмотря на то, что им оказывалось сильное противодействие. Имам Мухаммад Белю Сахиб возглавлял молитвы мусульман Ахмади. Они построили мечеть из травы и соломы, похожую на хижину. Ахмади подожгли ее и изгнали мусульман Ахмади из деревни. По этой причине мусульмане Ахмади переселились на юг. Там они снова построили небольшую мечеть из травы и соломы. Однако и там им стали оказывать противодействие. Противники сожгли и эту мечеть, и они изгнали мусульман Ахмади и оттуда тоже. Одна группа из этих мусульман Ахмади ушла в одну сторону страны, а другая отправилась в другую сторону. Среди них был и имам Белю Сахиб. Там эти люди стали гостями Абдуллы бин Оос Касыма, который был ректором университета Бахту-Риза. Однако его семья стала противодействовать им, и их изгнали оттуда. Хузур поясняет: этих бедных людей изгнали и оттуда тоже. В результате они решили отправиться в Нигерию к имаму Иси Абдулле бин Лелю, посредством которого они приняли Ахмадият. Таким образом, караван этих бедных мусульман Ахмади вместе с их женами и детьми на ослах и других животных отправился в Нигерию. Большинство из них шли пешком. У них не было никаких припасов в дорогу. Также у них не было документов с визами. Они перенесли множество трудностей в пути. С собой у них было только богатство их веры, и они сохранили ее. С таким чувством и страстью они продолжили свой путь и никогда не жертвовали своей религией. В конце концов, они достигли Нигерии и пробыли там у имама Исы бин Леля 13 лет. После этого имам Иса на основе своего сна посоветовал им вернуться в Судан. Им это не понравилось, на что имам Иса сказал им, чтобы они считали это приказом от Аллаха. Они согласились вернуться в Судан с большой неохотой. Имаму Исе во сне напомнили, что эти люди вернутся в Судан через 3 года. По прошествии 3 лет эти мухаджиры-суданцы вернулись на родину. Имам Мухаммад Белю Сахиб первым вернулся в Судан. Там они отправились в свою первую деревню под названием Каниза и жили там. Это было в 2010 году. После возвращения этих мусульман Ахмади в Судан, в Нигерии появилась террористическая организация Боко Харам. Суданские мусульмане Ахмади в это время находились в Нигерии. Один Бог знает, как бы они отнеслись к этим мусульманам Ахмади. Именно тогда они узнали о Божьей мудрости их переезда в Нигерию. Однако по возвращении в Канизу они снова столкнулись с противодействием.
Затем их маленькую мечеть, которую они снова построили, снова сожгли. На их дома были совершены нападения, против них были возбуждены судебные дела. Их снова изгнали из деревни. Затем началась нынешняя война. В Судане ситуация ухудшилась. Никто не был там в безопасности. Эти мусульмане Ахмади снова переехали в разные районы Судана, чтобы спасти свою жизнь и обрести мир. Даже сейчас эти люди живут в больших страданиях и в бедности. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойного степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах простит его и сохранит твердой веру остальных мусульман Ахмади. Пусть Всевышний Аллах улучшит их положение, и, как я уже сказал, пусть Всевышний Аллах положит конец смуте, которая разразилась в этой стране. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними, чтобы они стали соблюдать права друг друга. Мусульмане должны соблюдать права своих братьев-мусульман. Пусть Всевышний Аллах устранит смуту в мусульманских странах и дарует мусульманам Ахмади возможность жить в мире и спокойствии. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر